Трамвай. И в наши дни он остается одним из основных видов городского транспорта. Ежегодно по стране трамваем перевозится более 9 миллиардов пассажиров. И количество это постоянно растет. Возрастает также скорость и интенсивность движения. В этих условиях особенно важным становится неукоснительное выполнение всех правил эксплуатации и дорожного движения. Наш рассказ об условиях безаварийной работы трамвая мы ведем на базе одного из передовых транспортных хозяйств Российской Федерации Куйбышевского трамвайно-троллейбусного управления. Здесь серьезно относятся к соблюдению правил. Самочувствие водителя – первое условие нормальной работы. Поэтому для водительского состава здесь обязательны медицинские осмотры. Проводят их обычно перед рейсом. Никакие противопоказания не останутся без внимания врача. В диспетчерской тоже строгий, соответствующий правилам порядок. Сначала предъяви медицинскую справку, удостоверение на право управления трамваем, книжку водителя. Только после этого вручается путевой лист. Обязательный предрейсовый осмотр вагона водитель проводит только после того, как убедится по книге поезда, подписанной мастером, что все неисправности устранены. Осмотр проводится при опущенном токоприемнике. Безупречное техническое состояние трамвая – главное условие безаварийной работы, особенно важное в условиях снежной зимы. Вот почему мелочей здесь нет. Все надо проверить. И наличие песка в песочницах, и исправность выключателя аварийного открывания дверей. Водитель подключает токоприемник в вагонах к контактной сети. Подняв его, он контролирует действие тормозной системы и работу электрооборудования. Теперь нужно осмотреть сам токоприемник, проверить исправность цепных приборов и надежность сеток ограждения. Стеклоочистители также должны быть исправны, хотя погода пока как будто и ясная. До того, как вагон отправится в рейс, надо отрегулировать зеркало заднего вида, чтобы иметь необходимую обзорность и в пути, и на остановочных пунктах. Следуя нулевым рейсам еще до первой остановки, водитель обязательно проверяет надежность работы тормозов. Торможение при скорости 35 км в час на горизонтальном сухом участке должно обеспечить остановку поезда не более чем через 35 метров. Вот и первые пассажиры. По окончании нулевого рейса водитель при наличии на маршруте участков с тяжелыми условиями движения расписывается в специальном журнале или в книге поезда, подтверждая исправность тормозной системы. Начался первый рейс. Проследим за действиями водителя во время движения. Остановка.
При приближении к ней водитель плавно тормозит и останавливает вагон так, чтобы передняя площадка оказалась против указателя остановки. Открывать двери и вести посадку и высадку пассажиров можно только после того, как трамвай полностью остановился. Категорически запрещается отправлять поезд с открытыми дверями. Выполняя рейс, водитель обязан точно соблюдать правила дорожного движения, ведь это основа безопасности пассажиров и пешеходов. Проезд стрелок проводится осторожно, на определенной скорости. При этом водитель особое внимание обращает на плотность прилегания пера стрелки к рамному рельсу и на ее правильное направление. При проезде мимо стоящего встречного поезда скорость движения снижается. Это обеспечивает безопасность пешеходов. При подъезде к стоящему впереди поезду вагон надо остановить на расстоянии не менее 15 метров. Проезд нерегулируемого равнозначного перекрестка. Здесь водитель должен быть особенно внимательным, и хотя трамвай пользуется правом преимущественного проезда, скорость необходимо снизить. Эти кадры кажутся неожиданными, однако к нашему рассказу они имеют непосредственное отношение. Предоставленный вовремя перерыв в работе, в течение которого водитель успевает не только пообедать, но и отдохнуть, организация пунктов горячего питания и комнат отдыха на конечных станциях – все это важнейшие условия безаварийной работы водителя. Участки с тяжелыми условиями движения являются предметом особой заботы. Режим езды здесь тоже особый. Подъезжая к участку с уклоном, водитель обязан остановить поезд у ревизорского поста. Дежурный ревизор проверяет техническое состояние вагона и готовность бригады к спуску. Только после его сигнала можно начать движение. Скорость на таких участках не более 15 км в час. Расстояние между движущимися поездами устанавливается в зависимости от величины уклона. При пасмурной погоде это расстояние удваивается. Конец рабочего дня. Остается только передать поезд сменщице. Строгое соблюдение правил дорожного движения и правил технической эксплуатации водителем – залог безаварийной работы на линии.